слава, Аллилуйя, пови, Аллилуйя, Шестислава! слава, Бознам Аминь. Спасителю наш, то слава нави, Бог то спасения, знай, что в человек. Аллилуйя, Шестислава! слава. Аллилуйя, Повик! честь и слава, Бог нам и аминь, наш Отче Небесный, Юдус и Святим, навчай Добрый ранок. Слава Господу за Его милость, которая обновилась над нами сегодня. Поэтому мы с вами пришли в Дом молитвы пред лице Божье, для того, чтобы поклониться Ему, для того, чтобы найти Его, для того, чтобы помолиться Ему, быть услышанным. Мы спешим на встречу с Господом. Хочу наше собрание начать словами Давида. Давида, человека Божьего, который пережил очень много, который сталкивался с многими критическими ситуациями и выжил благодаря тому, что он уповал на Господа. И он говорит такие слова, 39-й Псалом. «Твердо уповал я на Господа, и он преклонился ко мне, и услышал вопль мой, извлек меня из страшного рва, из тенистого болота, и поставил на камне ноги мои, и утвердил стопы мои, и вложил в уста мои новую песнь, хвалу Богу нашему. Увидят многие и убоятся, и будут уповать на Господа. Я думаю, что эти слова у многих нашли отклик в своем сердце. Потому что у каждого из нас тоже были обстоятельства, страшный ров, страшный ров, погибели, тенистое болото, когда ты попадал в обстоятельства, и чем больше ты дергался, тем больше она тебя трясина поглощала. Бывают такие обстоятельства. Но Давид говорит, я твердо уповал на Господа. Друзья, нету больше твердыни в мире, везде, кроме Господа Иисуса Христа. Кроме Его Слова. Кроме нашей веры на Него. Нету просто, просто ничего прочнее, чем это. Мы не видим <coughs> Бога. Нам, возможно, не так просто верить, доверять, что будет завтра, что буду кушать завтра, зачем платить буду завтра. А если с другой стороны посмотреть, сколько есть галактик, сколько есть систем в космосе, сколько метеоритов улетают, и они не сталкиваются. Наша Земля крутится по своей оси. Бог управляет этим всем. И как один говорит, а мы как пыль, что разве он не позаботится о нас, если галактиками управляет? Разве мне завтра 200 гривен не даст? Даст. Попросите, я иногда останавливаюсь и говорю, Господи, ну позаботься обо мне. Ну дай мне хоть 200 гривен. На? На? Вопрос не в 200 гривнях, друзья. Вопрос упования моего на моего Господа. И вложил в уста мои новую песнь хвалу Богу нашему. Я думаю, что многие сердца сейчас благодарны Господу. И мы будем петь, мы будем молиться. И это будет радостная песня моего спасения, моего признание моего восхищения Господом, что я в Его руках, что Он мой добрый пастор, я Его овечка, Он меня до сих пор ведет, Он меня сюда привел для того, чтобы меня очистить, укрепить, благословить, чтобы отсюда я ушел другим человеком, лучшим, сильнее, славнее, радостней и прекрасней. Пускай Господь нас благословит в этом собрании. Давайте мы встанем и будем поклоняться ему в пении. Тобі життя молоджерела, підійму я руки свої та прославлю того, хто любить мене, підійму я руки свої та скажу тобі, Бог. І дари, і утіха моя лиш тобі, життя мого джерела, Підійму я руки свої, та прославлю того, хто любить мене, Підійму я руки свої. скажу тобі. Тобі, Бог. Я люблю я Тебе. Я люблю я Тебе. Господь милосердный, мы благодарим тебя за то, что. Ты сейчас с нами, Ты среди нас, Ты в нас, Духом Святым. И мы можем так просто прийти, просто верить, уповать, надеяться, искать Тебя, потому что Ты даешь такие возможности. Мы благодарим Тебя за Сына Твоего Иисуса Христа, которого Ты отдал за каждого из нас, за наши грехи. Он был распят, кровь Его текла, и в крови Его мы омыты от грехов наших. Мы благодарим Тебя за такую милость и благодать к нам. Благослови, пожалуйста, нас, как народ Твой, укрепи нас и веди нас дальше своей рукою. Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Ты искупил мир от греха.

Безгранична, милость Твоя во все Ибо как пояс близко лежит к чреслам человека, так я приблизил к себе весь дом Израилев и весь дом Иудин, говорит Господь чтобы они были моим народом, моею славою, хвалою и украшением. Вот такое желание Божье относительно своего народа. Он нас приблизил каждого к себе. Он нас нашел, Он нас омыл, Он нас простил, Он нас очистил, Он нас купил Своей кровью. Мы теперь не свои, мы Его. Ну, кто Его, кто принял Его кто выбрал Его, кто признал Его Господом и Спасителем, кто получил и пережил прощение грехов, тот может смело сказать «Я Его». И Господь, Он скажет «Он Мой». И нету сомнения в этом. Но желание Божье, чтобы Его народ был особенным народом, который будет отличаться от других людей, славным, прекрасным, возвышенным желания, планы, цели выше этой земли. Бог хочет, чтобы мы были Его славою. Слава, знаете, написано «жена – слава мужа», «церковь – слава Христа». Бог хочет, чтобы мы были Его хвалою, чтобы мы шумели о Нем, говорили, пели, рассказывали – радовались. И желание Божье, чтобы моя жизнь была украшением учению Господа нашего Иисуса Христа. Вот такая задача, такая цель, такой смысл дает нам сегодня Господь. Пускай благословит каждого из нас, укрепит и поможет. До них Твоих Схиляюсь я. И после этого мы помолимся молитвой, у кого есть на сердце, что сказать Господу, скажите ему, во славу его. Жить!